Звучание ветра, высокий регистр, на клавишах нет таких нот, но есть на земле музыкальный магистр, понявший стихии ветров, принявший стихии природы как есть, энергию ветра и силу огня. Он ветром могучим наполнил огонь, пробудив планету Земля. Земля дарила щедро, сполна, музыка истины, сила земли, вложив и взрастив семя добра, земля исцеляет чувством любви. Теплом обогретая щедрость земли дала человеку голос с небес, бокал неземной, продолжительность нот, октав титанический блеск. Вся сила металла, как стержень его, набирает энергию волн. Стихия воды заложена в нем, разряд электричества, гром. Как гром среди ясного неба сверкает, как молния, дар. Димаш — воплощение природы, реализующий потенциал.